Гушпанага. Ой, простите, хос олхица. Хос ветвистижиш, ва. Хос хатянир. Хос столбик чуабамп. Высшие сорта озимой пшеницы и плодородные сельскохозяйственные земли. Вот секрет настоящего успеха. Княгиня Ольга Олимп стать Арсенал Березит статус. Проверку на прочность и жизнеспособность новых сортов в регионе проверяют сотрудники Россельхозцентра. Культуру засеяли еще в октябре, провели все необходимые мероприятия, внесли удобрения. И уже сейчас всхожесть в полевых условиях 98%. На эти участки наши специалисты выезжали уже 2 раза. Вот после всходов, первого всхода, и потом уже в конце ноября, да. Вот. Фаза кущения началась, она проходит нормально, хорошо. Первые корни у них образовались хорошие, специалисты рассматривали уже в лабораторных условиях, вывозили, вот вы видите, да, наш специалист берет образцы. Мы будем уже в лабораторных условиях смотреть, насколько развита корневая система. Каждый из этих сортов включен в госреестр и считается элитным. Средняя урожайность в Северокавказском регионе 60 центнеров с гектара, а вегетационный период, то есть время роста и развития растения, до 300 дней. Провести экспертизу приживаемости путем посева и наблюдения в течение всего цикла роста непросто, но оно того стоит. Прежде чем посадить, селекционеры провели первичную апробацию. Заливаем вот таким вот образом. Вот. Залили, и мы должны в течение 5 минут делать обмывку этих семян. То, что находится на поверхности каждого семени, вся эта муть, вся грязь, все смывается с семени. Вот в течение 5 минут мы вот так делаем обмывку. Теперь мы берем пробирочку, и то, что вот эта вот вся муть, это вот семя, мы переливаем вот сюда таким вот образом. Землю под посев выбрали не случайно. Эксперимент нужно было проводить на плодородной почве. Всего охватили 7 гектаров. Каждые 2 недели фиксировали уровень, скорость роста, а также цвет семян. Проверили и на наличие болезней и вредителей. Процент заболеваемости на этих семенах идет в зависимости от сорта. На каком-то сорте больше, на каком-то меньше. И присутствуют такие заболевания, как гельминтоспироз, альтернария, септориоз, ржавчина. Вот. На каких-то нету, допустим, ржавчина на одном больше сорте семян, а у другого сорта меньше, у какого-то нету, не присутствует. Но по-любому, в любом случае, на семенах есть заболевание остаточное, как говорится. Вот, мы провели фитоэкспертизу этих семян и дали рекомендацию, чтобы протравить их. Протравливаем перед посевом. Это для чего делается? Для того, чтобы не было в течение вегетации вспышки заболеваний на посевах уже. Это не первый опыт с научными аграрными центрами для Ингушского Россельхозцентра. В прошлом году филиал подписал договор о проведении демонстрационных опытов с Приморским М-центром и провел испытания препарата «Восток-М1» в рамках проведения мероприятия по повышению плодородия почвы, ускорению роста и развитию растений, а также повышению урожайности и качества сельскохозяйственных культур. Применение биологических препаратов совместно с химическими препаратами положительно повлияли на урожайность, в частности, на всхожесть семян, на массу семян, на рост и развитие сельскохозяйственных культур. И прибавка урожайности у нас была до 5 центнеров получили. И в рублях, если посчитать, если взять стоимость пшеницы за килограмм, в среднем мы брали 14 рублей, то у нас где-то около 7 тысяч в рублях прибавка была. На намеченном пути сотрудники Россельхозцентра не собираются останавливаться. Впереди большие планы и реальные перспективы. Кава Гагиева, Акрамат Дасхоев, Новости 24.